Сейчас же мы заглянем на кухню. В зоне кухни располагается П-образная рабочая зона. Замок мы сделали около окна. Здесь очень уютный загородный вид. Прям, мне кажется, атмосфера этого дома говорит сама за себя. Есть варочная поверхность, встроенная вытяжка, большая рабочая зона. И с этой стороны располагается встроенный холодильник и колонны с техникой. Далее здесь у нас есть посудомоечная машина и прочее, все, что необходимо для комфортной готовки. Но самое главное — это атмосфера этого проекта.